Количество прожитых лет отнюдь не важно, коль ты сумел рвануть свою струну. Он прилетел из космоса однажды. Болид, воспламенивший всю страну. Планеты плыли по своим орбитам вальяжно, значимо, довольные вполне. А он горел, как свечка, яком сбитым в заранее проигранной войне. Жар пламени был так всепроникающий. Сжигались души, плавились сердца. И каялся над телом брата Каин. Просил прощения Павлик у отца. И умолкали сладкие сирены, заслышав хрип его издалека. И уходили клоуны с арены, размазывая слезы по щекам. Божественный огонь его искусства чудесен был на всем своем пути. Там, где всю жизнь царствовала пустошь, вдруг начинали яблони цвести. У слабых духом расправлялись плечи. Слепые начинали видеть свет. Он не был Богом. Он был им отмечен. В своем великом звании поэт. Слепые начинали видеть.